Экипаж, занявший третье место на втором этапе Pro Anglers League, Костерев Морозов. Скажите мне, теперь-то уже можно, на какую рыбу вы рассчитывали, где вы ее собирались ловить, на каких глубинах и на какие приманки? Рыбинское водохранилище известно прежде всего крупными экземплярами, поэтому рассчитывать на мелкую рыбу значит проявлять турнир. Только на крупную рыбу и рассчитывать. Ну, крупную судак или щука? И щука, прежде всего рассчитывали на щуку, но ловить щуку летом очень сложно, и найти ее гораздо сложнее, чем осенью, поэтому походить по водоемам. Тренировок сколько было? Тренировок было, я думаю, что предостаточно, даже более чем достаточно. Акваторию изучили отлично. Акваторию изучили отлично, но единственное, что надо было, как поняли сегодня, что нужно было дальше изучать, а мы изучали прилегающие дальние участки. Да. То есть, нужно было ее сразу исключить дальше, но погодные условия не всегда это основные рабочие глубины оба дня какие были? 6-9 У вас больше было судаков? В улове было больше судаков, да, потому что щука, первый день у нас сошла, щука у нас видела крупная щука, да. И поэтому привезли судаков. Сегодня привезли 2 щуки, были еще мельче щуки, да, и одного судака сегодня отпустили на 3 килограмма из лодки, потому что он был забагрен. И любимая приманка рыбинских судаков? Рыбинских судаков это шейкер. Все открываем секрет. Ну что ж, мое поздравление и успехов в будущих выступлениях. Спасибо.